Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, у нас с вами 14 апреля, сегодня у нас с вами воскресенье. Обращаем ваше внимание, что сегодня у нас с вами день денежных подарков. Обязательно скажите одно слово для того, чтобы сонастроиться с энергиями Вселенной и привлечь мыслимые и немыслимые блага в свою жизнь. Давайте вместе с вами будем разбираться. Далее, друзья, все более подробно в этом видео. Прямо сейчас, друзья, ставьте лайк этому видео, а в комментарии давайте вместе с вами пропишем следующую волшебную фразу. Сегодня, 14 апреля, приносит мне щедрость и изобилие. Моя жизнь наполняется изобилием, и я радуюсь каждому денежному подарку, который приходит ко мне. Истинно, да будет так. Пожалуйста, не ленитесь, прописывайте эти слова. Вы уже становитесь на правильный путь. Также не забудьте поставить лайк. Ну а мы с вами, друзья, начинаем. Итак, сегодня 14 апреля. Обращаем ваше внимание. Этот день является особенным, при этом во всех планах. Почему? Потому что сегодня у каждого человека на этой планете есть возможность привлечь денежные подарки, привлечь финансовое изобилие, достаток и благополучие для себя и для своей семьи. Вообще, этот день считается достаточно благоприятным временем для осуществления финансовых планов и привлечения денежных средств. Сейчас многие люди будут испытывать особое чувство надежды и веры в финансовые возможности и удачу в этот день. И очень важно, чтобы в этот день, 14 апреля, вы обязательно произнесли одно волшебное слово. Главное это слово говорить с уверенностью и с пониманием того, что да, вы волшебник, вы творец, вы создатель своей жизни, и у вас обязательно все получится. И именно это может стать ключом к увеличению вашего финансового благополучия. Также обращаем ваше внимание, что сегодня на протяжении всего дня вас будут ожидать какие-то интересные новые возможности, будут подарки. У каждого это будет свое. Например, вам кому-то вернут долг сегодня, кому-то сегодня могут позвонить и пригласить на собеседование в самое ближайшее время, поэтому, пожалуйста, соглашайтесь и ни в коем случае не отказывайтесь. Даже если вы видите, что вроде бы все те факторы, которые в вашей жизни, они вроде как против вас, идите на собеседование. Даже если вас не возьмут на работу, ни в коем случае не расстраивайтесь. Почему? Это ваш жизненный опыт, это ваше новое общение. Вы, по крайней мере, будете понимать, что нужно работодателям от нового сотрудника. И вы уже это будете развивать, это вы уже будете двигать. Для кого-то сегодня будут подарки в виде каких-то красивых украшений, в виде каких-то гаджетов, техники. Но очень важно, чтобы вы сегодня этот день вообще воспринимали только с благодарностью, только с любовью. Не вздумайте сегодня ругаться, не вздумайте сегодня сплетничать. Почему? Потому что когда вы несете негатив, вы думаете о том, что этот негатив только вы говорите по телефону или вы говорите в своем доме или на улице. Но дело в том, что мы со Вселенной одно единое целое. И в один момент вот этот негатив может просто-навсего перелиться через край. И это может привлечь к вам не очень хорошие события. Поэтому, чтобы этого не было, ни в коем случае. Даже кто-то пытается сквернословить, ругаться, спорить, сплетничать, нести какие-то не очень хорошие слова и так далее. Просто в этот момент закрывайте глаза и представляйте, что вы находитесь под божественной защитой. Обратитесь в этот момент к своему ангелу-хранителю, но ни в коем случае не принимайте участие в таких низкосортных беседах, потому что они ни к чему хорошему не приведут. Во-первых, вы теряете свою энергию. Вместо того, чтобы созидать, для того, чтобы привлекать благополучие в свою жизнь, вы кому-то отдаете, при этом еще и даром. Далее вы теряете свое драгоценное время на это, а может быть вам лучше что-то почитать, изучить или приготовить, например, вкусный обед, или, возможно, что-то интересное предпринять для себя, возможно, сесть и просто посмотреть какой-то сериал, который даст вам, возможно, мотивацию, вдохновение. Здесь очень важная задача, чтобы вы сами понимали и осознавали, что вам нужно. Помните о том, что вы творец и вы создатель своей жизни, и никто другой. Да, вы можете просить совета, да, вы можете у кого-то просить поддержки, но при
принимать решения должны именно вы, никто другой. Обращаю на это ваше внимание. Что у нас сегодня, друзья, по лунному календарю? Сегодня довольно интересный будет день по лунному календарю и эмоционально насыщенный день. Дело в том, что у нас сегодня продолжается растущая луна в знаке зодиака Рак. У нас с вами сегодня 6-е и 7-е лунные сутки. И вот такая вот астрологическая конфигурация дает нам определенное влияние на нас, на нашу эмоциональную сферу, на наши личные отношения и на деньги. Обращаем ваше внимание, что растущая луна в знаке зодиака Рак привносит в этот день особые энергии, которые в первую очередь связаны с чувственностью, с заботой и с семейными делами. Вы знаете о том, что знак зодиака Рак – это знак, который ассоциируется с домашним уютом, с защитой, с заботой о себе и своих близких. И под влиянием этого знака зодиака люди могут ощущать то, что может усиливаться какие-то эмоции, а также люди сегодня будут стремиться больше к каким-то семейным ценностям и укреплять связи с близкими и родными им людьми. Кроме того, сейчас Луна у нас с вами растущая, мы ее уже очень хорошо чувствуем, поэтому сегодняшний день дает нам возможность понять лучше свои эмоции, выработать эмпатию к другим и обратить внимание на свои именно внутренние потребности. Поэтому в этот день, 14 апреля, этот день очень благоприятен для того, чтобы окунуться в атмосферу семейного тепла и заботы. Люди некоторые могут обнаружить в себе увеличенную чувствительность к потребностям своих близких и стремление к созданию гармоничной семейной обстановки. Но очень важно помнить, что с растущей луной возрастает и эмоциональная напряженность. В этот день могут возникать конфликты из-за недопонимания или излишней чувствительности. Особенно это касается области семейных отношений, где могут возникнуть неприятные ситуации из-за каких-то эмоциональных разногласий. Кроме того, в этот день стоит быть бдительными и внимательными к своим эмоциям, чтобы избежать излишней реакции на внешние воздействия. В этот день можно столкнуться с тенденцией к излишней сентиментальности или чрезмерной какой-то обидчивости, что может привести к неоправданным конфликтам и разногласиям. Что же касательно лунного календаря здоровья, то, вы знаете, сегодняшний день предвещает интересный день для заботы о своем организме и общем вашем благосостоянии. Как мы уже сказали ранее, Луна находится в знаке зодиака Рак, а это очень сильно сегодня будет влиять на наше эмоциональное и на наше физическое состояние. Кроме того, сегодня обратите особое внимание на свои эмоции, поскольку они могут оказывать, к сожалению, существенное влияние на ваше состояние здоровья. Стабилизация эмоционального состояния будет полезной для общего благополучия. Кроме того, одним из ключевых аспектов сегодняшнего дня касательно здоровья является пищеварительная система. Знак зодиака Рак, как вы знаете, связан с желудком и с органами пищеварения. И влияние Луны в этом знаке зодиака может оказать как положительное, так и отрицательное воздействие на эту область. Поэтому обращаем сегодня ваше особое внимание на рацион питания, на легкие и усваиваемые продукты. Кроме того, уделяйте внимание сегодня и своему эмоциональному состоянию, потому что Рак связывается у нас с вами с повышенной чувствительностью и даже в какой-то теме с уязвимостью. Поэтому сегодня хорошо пройдут практики медитации, йоги, и также постарайтесь сегодня справиться с своим эмоциональным напряжением и снимайте стресс, убирайте его. Это уже будет благоприятно сказываться на вашем состоянии здоровья. Для тех, кто страдает проблем со сном или с нервной системой, рекомендуем обратить внимание на режим дня и попрактиковать методы расслабления перед сном. Кроме того, Луна, находящаяся в знаке зодиака Рак, она может помочь нам укрепить наше психологическое здоровье и создать благоприятную атмосферу вокруг себя. А это будет, кстати, очень-очень важным. Что же касательно лунного календаря денег, то знаете, что сегодняшний день все-таки связан больше с семейными ценностями,
ценностями и с домашним уютом. Но именно под влиянием знака зодиака Рак финансовые решения могут приниматься с учетом комфорта и благополучия именно для семьи. То есть, если у вас сегодня что-то нужно, принимать какие-то серьезные, важные решения, связанные с деньгами, с финансами, какие-то бюджеты вам нужно согласовывать и так далее, да, сегодня хотя бы, как кажется, воскресенье, но вы знаете, именно в этот день вы должны основываться на семью и на благополучие семьи. То есть все, что связано с деньгами, должно хоть каким-то образом быть целенаправленно на вашу семью, на благополучие вашей семьи. Также сегодня благоприятен день для инвестиций в недвижимость и для улучшения условий жизни. Растущая луна, друзья, у нас сейчас это период увеличения, роста, процветания, поэтому сегодня для многих людей могут ожидать усиления финансового потока, могут появиться какие-то новые возможности для заработка, поэтому обращайте внимание на те проекты, на те идеи, на те мысли, которые могут появляться в вашей жизни, потому что они действительно могут принести стабильный доход в будущем. Кроме того, этот день хорошо подходит для проведения финансовых операций, для привлечения внимания к своим инвестициям. И пишите, а также старайтесь уже реализовывать планы на будущее. Главное сегодня быть активным и нацеленным на результат. Кроме того, при принятии решений, особенно финансовых решений, обращайте внимание на свои эмоции. Избегайте сегодня рискованных сделок, потому что именно эмоции, они могут вам мешать, и вы можете не в том русле принимать те или иные решения. А вам нужно принимать решения осознанно и, конечно же, рационально. Кроме того, не увлекайтесь сегодня какими-то денежными вопросами. Важно сохранять баланс и помнить о своих ценностях. Теперь давайте поговорим о карте Таро, которая выпала на этот день, 14 апреля. Итак, выпала карта Таро «Восьмерка мечей», и вы знаете, эта карта предостерегает нас о возможных препятствиях, которые могут сегодня появиться в нашей жизни. При этом эти препятствия могут появиться нежданно и негаданно, и ваша задача быть в этот период более мудрыми. Эмоции должны быть в стороне, ни в коем случае не уделяйте сегодня внимания каким-то склокам, ругань, сплетням и так далее, потому что ни к чему хорошему это не привнесет. Кроме того, карта «Восьмерка мечей» говорит нам о том, что мы должны освобождаться от старых мыслей, от каких-то своих убеждений, особенно негативных, от всех ситуаций, которые нас тормозят и не дают нам новый виток в развитии. Кроме того, сегодня тот день, когда настало время закончить все старое и начать с чистого листа. Также обращаем ваше внимание, что если вы сегодня живете эмоциями и находитесь под каким-то впечатлением, все-таки старайтесь, чтобы это было только в созидательном русле. Если чувствуете, что какой-то негатив, вам что-то не нравится, вас что-то раздражает, все-таки подумайте о том, чтобы это убрать из своей жизни. Помните о том, что вы должны быть очень внимательными в первую очередь к себе. Кроме того, если мы говорим о денежных вопросах, то «Восьмерка мечей» говорит нам о возможных финансовых препятствиях, которые могут возникать на пути к достижению ваших целей. Но здесь вы должны понимать и то, что когда у вас сегодня возникают какие-то препятствия, это неспроста. То есть это ваш новый виток развития. И здесь зависит от того, как вы хотите далее развиваться, как вы хотели дальше двигаться. Если вы, например, вы взяли кредит в прошлом, и сейчас у вас какие-то есть проблемы, нюансы, то, возможно, вам сейчас нужно продумать и подумать о том, как убрать те или иные нюансы, как избавиться от тех или иных моментов, и вы обязательно, у вас все получится. Помните о том, что многие моменты зависят именно от вас, и ваша задача привнести в вашу жизнь вот это новое. На что еще мы хотим обратить внимание в этот день? На совет от архангела Михаила. Он нас призывает в этот день к смелости,
к решительности, также призывает нас к мудрости, к защите себя и напоминает нам о значимости справедливости и истины. Помните о том, что если вы не знаете, как поступить, обратитесь к высшим силам, и они обязательно вам помогут. Помните о том, что они наши советчики, они наши помощники, и ваша задача только им об этом сообщить. А они постараются сделать так, чтобы для вас это прошло самым простым или верным путем. Помните, пожалуйста, об этом. Друзья, вот такой вот важной ценной хотели мы с вами поделиться информацией. Ну а слово, которое мы сегодня вам рекомендуем говорить, это слово очень важное. И когда у вас сегодня все хорошо, вот время от времени говорите одно слово. Слово «одобряю». Вот, например, с вами поздоровались, вы тоже поздоровались и просто про себя сказали «одобряю». То есть вы это принимаете с радостью, с благодарностью. Вам, например, позвонили сегодня и поздравили вас с каким-то праздником. Скажите «одобряю» про себя. Вам сегодня преподнесли подарок или вернули долг. Обязательно скажите «одобряю». Таким образом, вы уже Вселенной показываете и транслируете, что да, вы принимаете те блага, которые поступают в вашу жизнь. Только, пожалуйста, делайте это искренне и с открытым сердцем, потому что у нас сейчас мир меняется, энергии меняются, и вот те, кто находится в темном свете, им очень сложно. Поэтому наша с вами задача нести любовь, гармонию, мир и баланс. И тогда в нашей жизни будет все чудесно и прекрасно. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео. В комментарии обязательно пропишите следующую волшебную фразу. Сегодня, 14 апреля, приносит мне щедрость и изобилие. Моя жизнь наполняется изобилием, и я радуюсь каждому денежному подарку, который приходит ко мне. Истинно, да будет так. Пожалуйста, не ленитесь и прописывайте. Вы так быстрее запускаете определенные процессы уже именно в свою жизнь. Друзья, ну а прямо сейчас на экране вы видите два всплывающих окна. Это следующие, друзья, рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.